Все пылесосы могут сломаться через полгода-год. А, это и есть лидар? Да. Вот это? Вот это лидар. А я думала, что где-то камера. Именно вот эти модели не самые удачные. из этой Xiaomi. серии. Xiaomi. Угу. Ой, там тоже, я смотрю, наматываются волосы и всякая Да. шерсть. Так ли это нам нужно, когда мы выбираем робот-пылесос? По моему мнению, это просто дорогая коробочка. Есть сомнения за такую сумму, естественно, он вряд ли долго проработает. Если сейчас вы выбираете робот-пылесос и не знаете, какой купить, то досмотрите этот ролик до конца. Сегодня мы разберемся, какой робот-пылесос выбрать, если у вас дома есть домашние животные. Если вы хотите, чтобы он действительно мыл пол, а не размазывал грязь по всей квартире, сегодня поговорим о самоочищающейся док-станции и стоит ли она своих денег. Разберем сегодня все. Мы находимся в одной из мастерских Ленремонта в гостях у Романа, эксперта по роботам-пылесосам, который каждый день разбирает их на запчасти. Меня зовут Евгения. Здравствуйте, Роман. Здравствуйте. Роман, давайте начнем прямо. Какие бренды реально хорошие, а какие, по сути, выпускают барахло? Вот есть бренды распространенные: Xiaomi, iRobot, Samsung, Dream, Tefal, Philips, Roborock, Ecovacs, iCleba. Вот какие из этих брендов стоят своих денег, а на какие не стоит обращать внимание, и лучше просто пройти мимо в магазине и не брать? Ну, я так скажу, что тут не так как от бренда зависит, а именно конкретно от конкретной модели, которую выпускают эти бренды. Все бренды хороши по-своему, но есть у них некоторые модели, которые неудачные. Ну вот в каких из перечисленных брендов, на ваш взгляд, вот прям переплата вот за лейбл идет? И есть действительно хорошие, более дешевые аналоги, просто они не так у нас на слуху, не так еще раскручены, может быть, и мы переплачиваем. Ну, я бы не сказал бы, что мы переплачиваем именно за бренд. По моему мнению, что все они внутри практически сделаны по одному и тому же принципу. Даже с одной и той же комплектующей базы запчастей. Абсолютно все пылесосы. Абсолютно все пылесосы. Просто именно те, которые бренды были на слуху, они подняли себе имя, из-за этого цена у них может быть и выше. Вот об этом я и спрашиваю. Стоит ли покупать условный Philips, или можно обратить свое внимание с тем же качеством товара на какой-то бренд, который будет гораздо дешевле? Можно. Можно. То есть здесь Можно бренд сэкономить. не равно стопроцентная гарантия там, качества. Совершенно верно. А есть ли, по вашему мнению, какие-то конкретные бренды, которые вот живут просто за счет рекламы, а на деле это просто дорогая игрушка, которая сломается через полгода-год, и на что стоит обратить внимание? Ну, все пылесосы могут сломаться через полгода-год. В зависимости от эксплуатации, как его эксплуатировать. Ну, мы про эксплуатацию обязательно поговорим позже. Просто вы же сталкиваетесь с ними в ремонте. Может быть, есть какие-то бренды, которые чаще приходят, у которых есть какие-то уже болезни, которые вот постоянно из раза в раз вы встречаете пылесосы каких-то фирм, в которых ломается одна и та же, например, часть, одна и та же деталь. И вот это постоянная проблема. А есть, может быть, какие-то надежные, которые крайне редко попадают к вам в мастерскую? Проблема с поломкой случается в основном у всех брендов, независимо. Никто не застрахован. Да. Все ломаются. Нет такого бренда, который не Ну, это, ломается. конечно, пока у нас очень обширно получается. Давайте так, а вот если вы себе будете покупать пылесос, или, может быть, вы купили уже пылесос, может быть, и не один, вот вы на какой бренд обратите внимание для себя? Как по мне, самый наиболее такой и соотношение цена и качества, и ремонтно-пригодные, это Xiaomi. Ну, и некоторые суббренды этой же фирмы. Какие, например? Ну, те же Roborock, те же Dream. То есть это бренды, которые имеют отношение к Xiaomi, да? Roborock и Dream. Да. Это какое-то ответвление. Да. Угу. То есть и у них, наверное, тогда наполнение внутреннее, оно вообще, наверное, идентичное. Идентичны. Есть даже одинаковые внутри устроены под разными названиями. Но ценовая политика Dream, Roborock и Xiaomi, она тоже примерно одинаковая, да? Примерно одинаково. Ну, как по мне кажется, Xiaomi даже может быть чуть-чуть дешевле. Угу. Иногда еще попадались Samsung, которые в внутренности были копия Midea,
один в один. Просто снаружи чуть-чуть видоизмененная внешность была. И больше ничего. Всё Копия внутри. Midea или действительно вот эти основные запчасти и блок, там есть какой-то блок? Материнская плата. Материнская плата Midea. Не копия Midea, а именно вот фирма Midea, как и Именно пылесосы фирма есть Midea, такие. да. То есть можем ли мы сказать о том, что есть вероятность, что Samsung и Midea в принципе это одно и то же? Ну, может, и не стоит так говорить, потому что это было именно конкретно в определенной модели Samsung, не из дорогих. Обычный пылесос, который всасывает пыль, Мгм. не моющий. Роман, вот сейчас везде пишут в рекламе лидарная навигация, управление через приложение, видеонаблюдение, значит, через телефон. Нужны ли это функции, вообще стоит ли за них переплачивать? Вот на ваш взгляд, что из этого действительно необходимо в роботе-пылесосе, используемом дома или, может быть, в загородном доме тоже? Там же есть лестницы, спуски. Ну, дело в том, что лидарная навигация, я считаю, что это уже сильно, сильно дополнительно Функция. функция, да. А давайте Ну, подробнее расскажем о ней, может, кто-то не знает, что она вообще из себя представляет, лидарная навигация. Да, лидарная навигация из себя представляет лазер, который... это лазерная система навигации. Крутится головка с лазером и сканирует все препятствия, всю Поверхность. поверхность. А в обычной системе навигации как это работает? Не лидарной? Это за счет света и фотоотражающих. Мгм. Вернее, не отражающих, света и фотоэлементы, которые отражаются. Так, а тогда и что же нам тогда дополнительно дает функция лидарного? Просто это быстрее происходит процесс сканирования. Я считаю, что эта функция очень лишняя. То есть острой необходимости в ней нет. То есть даже Нету. если мы будем говорить про дом, про лестницы, спуски, то есть он, в принципе, справится со своей функцией и через обычное считывание информации, Да. не лазерное. Либо ультразвуковым датчиком, либо инфракрасными датчиками. А Этого достаточно. лидарная навигация, если она встроена в робот-пылесос, она сильно прибавляет в цене? Я думаю, что да. Потому что сами лидары часто выходят из строя, бывает. Не часто, но бывает. И На любых брендах. на любых брендах, независимо. И они в цене чуть-чуть, конечно, дороже выходят. А из-за чего она может выйти из строя? Из-за чего? То есть просто какой-то срок действия, грубо говоря, срок жизни есть у нее или что? Или сам лазер выходит из строя? Ну, у лазера тоже есть свой срок жизни, но он выходит не по этой причине, а, скорее всего, после того, как мало обслуживают люди сам лидар и забивается пылью. А как можно в домашних условиях этот лидарную навигацию обслуживать? Как ухаживать особенно за пылесосами с лидарной навигацией? Именно за этим датчиком, за этой функцией. Расскажите, Ну, в пожалуйста. домашних условиях, конечно, будет чуть-чуть сложнее. Но в идеальном варианте это нужно сжатым воздухом продувать все. Ну нет, просто вы сказали, что если люди-пользователи недостаточно ухаживают, то есть лучше туда самим не влезать. Это надо делать техобслуживание. Это нужно хотя бы снаружи всегда его, практически держать его, стараться в чистоте. А у нас есть ли примеры показать пылесос с лидарной навигацией? Да, вот. И что нам вот, нужно конкретно к примеру. держать в чистоте, чтобы не ломалось? Ну вот, минимальное, что хотя бы сделать, это поддерживать его в чистоте и выдувать отсюда пыль. Так, это у нас пылесос Dream. Откуда пыль? Вот с этих щелей со всех. Просто это не разбирая пылесос. Не разбирая. Какой-то щеткой или чем? Что значит выдувать? Ну, обычно в комплекте идет щеточка. В этом пылесосе конкретно нету. Возможно, нету. В этом нету. Так, предположим, в комплекте есть щеточка. Обычно здесь под крышкой. И щеточкой. Это вот раз в какое время? После каждого цикла? В зависимости от чистоты помещения. Мгм. Чем чаще, тем лучше. А это прям как-то внешне будет видно, что он забился? Или это уже совсем... Ну, и внешне тоже будет, конечно, видно. Вот даже вот живой пример. Вот уже присутствие пыли. То есть даже вот это вот чуть-чуть вокруг, это уже считается, уже может влиять. Но это Да. не будет влиять конкретно. Но если тут присутствует пыль, то там внутри, соответственно, тоже будет Так, присутствовать. хорошо, чистим. Как вот это место называется? Что это вообще мы чистим? Лидар. Это и есть лидар? Да. Вот это? Вот это лидар. Я думала, что где-то камера. Нет, вот лидар.
Те, которые То есть он считывает Вот как вот сверху, отсюда вот сверху, да? Лучи Да. вот эти вот выходят. Да, вот там есть 2 отверстия, эти тоже отверстия нужно поддерживать в чистоте. А мы можем как-то показать их сейчас? Вот они, 2 отверстия. Это Да, одно есть. отверстие, второе отверстие. Ну, их ты, наверное, уже в домашних условиях не почистишь. Ну, Или это все той же щеткой? щеточкой, кисточкой можно все это Что важно, прочищать. сухой щеткой? Обязательно Мгм, сухой. Все мгм. делается сухой. Так, ну то есть можно ли сказать, что единственное, что мы можем сделать дома для профилактики работы этого лидара, это чистить щеткой само место, где, собственно, он находится? Вообще чистить нужно, если для лидара, то да, а вообще везде нужно чистить щеткой. Давайте просто покажем конкретные места, где можно этой щеткой почистить, чтобы он как-то не забивался, Так, не выходил из строя, так скажем. Да, всегда, где контейнер, вот это место тоже всегда поддержим в чистоте. Вот пример, Это уже не чистота. это уже абсолютно не чистота. Мгм. Да. И это чревато всякими поломками, верно? Конечно, конечно. Мгм. Также чистим фильтр. Его, я так понимаю, можно водой, да? Э, Чистить? Если водой, то нужно Мгм. потом насухо высушивать, прежде чем Мгм. ставить, Мгм. пока он полностью не высохнет. Также сеточку прочищаем, все, щеточка должна быть в комплекте. Возможно, в этом щеточка где-то находится именно в После каждого цикла уборки. Желательно после каждого. Фильтр забивается всегда после любой уборки, если присутствует пыль. Мгм. А что случится, если его не почистить? Турбина, которая разгоняет и тянет воздух через этот фильтр, будет под нагрузкой, выходит после этого из строя чаще турбина. То есть даже такая может быть Да, серьезная поломка. Всего Се- лишь от того, что мы не почистили фильтр. серьезная поломка. Мгм. Турбина тоже стоит недешево и меняется она полностью с разбором пылесоса. Так, это мы запомнили. Так, ну и, естественно, снизу. Чистить нужно всегда колесо, чтобы оно легко вращалось. А чтобы оно легко вращалось и вот здесь, и вот так, правильно? Да, и вот Мгм. так. Со Ну, всех сторон. да, но чаще всего здесь наматывается волосы, шерсть. Ну и щетку. В этом случае это моющий пылесос, тут щетка резиновая. Вот тут всегда нужно чистить от шерсти и волос. И проверять, чтобы легко было вращение. Если будет тугое вращение, это будет нагрузка на двигатель этой щетки, так называемой турбощетки. И выходит из строя двигатель турбощетки, либо редуктор этой турбощетки. Но если техническое обслуживание, которое мы можем провести дома, оно все-таки сводится к тому, чтобы просто содержать его в чистоте, вовремя очищать все контейнеры, все датчики, все вот это вот. А что мы можем отнести к техническому обслуживанию, которое пылесос должен проходить в специализированных мастерских? И как часто нужно такое обслуживание именно в мастерской проводить? Ну, по частоте я вам не скажу, потому что это все зависит от того, в каких условиях он работает. Чем больше грязи в него собирается, тем нужно чаще, конечно, и проводить это техническое обслуживание. Проводится оно, естественно, с полным разбором, потому что такие элементы, которые снаружи пользователь не сможет самостоятельно почистить, это нужно только разбирать специалисту, который в этом понимает. Ну и после этого еще будет служить он долго и долго. Мгм. С лидарной навигацией понятно. А вот про функцию управления через приложение или видеонаблюдение через камеру, вот про это что мы можем сказать? Нужно ли это? Так ли это нам нужно, когда мы выбираем робот-пылесос? Ну, про управление через приложение сейчас они практически в основной большей массе все управляются через Уже приложение. сразу встроенная функция. Да, уже есть встроенная функция. Но это, как бы, с одной стороны, это даже удобно. То есть это мы отнесем к базовому минимуму, а не к роскошному максимуму. Да, да, это уже как бы обычная стандартная функция. Особенно вот последние модели уже года 2, наверное, как. Мгм. Это стандартно. Так, а вот про наблюдение через камеру, ну это такое больше. Я не знаю таких Не роботов, сталкивались? не сталкивался с такими роботами, у которых можно глядеть через приложение видео. Какие-то, может быть, еще функции, которые я не перечислила, есть какие-то навороченные, там новые, что-то вы встречали, о чем-то слышали, видели, разбирали. Вот какие функции есть еще в роботах-пылесосах? Ну, как бы навороченные новые для меня такого понятия нету. Как все, я же уже всех их видел, разбирал. Ну, самые основные функции. Давайте так.
базовые функции, которые точно должны быть, на ваш взгляд, в роботе-пылесосе, и какие-то уже там сверх функции, которые надо подумать лишний раз, нужны ли они вам и стоит ли за них переплачивать. Ну, для зрителей, я имею в виду. Ну, базовые функции это если без влажной уборки, только пылесос. Да. Ну, и есть функция влажной уборки, если там гладкие покрытия Так. напольные. Тоже хорошая, полезная функция. Опять же, это же все как бы в большинстве моделей уже все встроено. Роман, а давайте поговорим о том, как нам выбрать робот-пылесос в зависимости от того, какое напольное покрытие преобладает в квартире или в доме у людей, которые будут его покупать. Имеет ли вообще значение для роботов-пылесосов и каких-то конкретных моделей и марок, что у нас дома на полу? Ковры, какой у них ворс, или, может быть, это паркет, или, может быть, это ламинат, или это кафель. Вот имеет ли это значение при выборе нами робота-пылесоса? Да, конечно, имеет значение. Есть роботы-пылесосы, которые специализированные моющие. Они больше подходят, естественно, к ламинату, к кафелю, либо гладким поверхностям. Если же ковровые покрытия, небольшой ворс, маленький, нужно выбирать, соответственно, модель под такие покрытия. А как ее выбрать? Что влияет на функционал при, например, разном... Например, у человека весь дом в коврах, везде ковры. Мощность всасывания или на что нужно обращать внимание? Чем больше ворс, может быть, тем больше мощность должна быть, или как это происходит? Если ковровые покрытия, то уже, естественно, об моющем пылесосе речи не идет. Нужно именно, чтобы была сухая уборка. Для высоковорсовых ковровых покрытий уже как бы пылесос уже не рекомендуется использовать робот. Потому что... То есть никакой робот-пылесос с высоким ворсовым покрытием ковра не справится? Он справится, но для него это будет очень сложно. Если уж сильно высокий ворс, конечно, уже не справится. Так. А можно ли тогда говорить о том, что, в принципе, робот-пылесос может заменить нам полностью обычный стандартный пылесос, к которому мы привыкли? Или это все-таки просто дополнительная такая функция помощи в уборке дома? Я думаю, что это все-таки дополнительная. Как бы он тоже справляется со своими задачами довольно-таки неплохо. Можно как бы обойтись и без ручных пылесосов. Если мы имеем робот-пылесос, то есть про ручной можно забыть в целом. Все равно он полностью везде углы, к примеру, может не вычищать. Так что ручной пылесос в доме всегда необходимо при себе иметь. А если говорить о пылесосе с функциями влажной уборки, то, опять же, это все-таки будет размазывание грязи по дому и квартире, и все равно потом придется перемывать там обычной стандартной шваброй вручную. Или действительно есть какие-то модели, которые прекрасно с этой функцией справляются, и он моет пол прям как вот... Есть такие модели, которые прям моют пол. Какие? Например? Вот есть такая фирма Хобот, которая именно моет. Специализированная конструкция щеток, которая моет. Либо, допустим, вот эти, которые вот с круглыми щетками тоже, как пример, они тоже моют. А те, которые пристегиваются без крутящего момента, это не моющие пылесосы, а влажная уборка. Но заявляют их тоже как моющие. Заявляют, возможно, как и моющие. Но он производит только влажную уборку. А давайте, может быть, в сравнении покажем, если у нас есть вдруг какие-то... Да, на примере вот этого с крутящимися щетками, это уже будет мыть, именно мыть. А вот такие вот модели, на примере вот этого Vitec, тут пристегивается отдельно контейнер, бывает он с водой, бывает вода отдельно подается. Вот такая вот тряпочка пристегивающаяся, она просто протирает пыль. Или размазывает всякую грязь по квартире. Либо размазывает. Совершенно верно. То есть можем ли мы говорить о том, что там, где у нас есть вращающиеся щетки, то это будет хорошо выполненная функция мытья полов, а там, где просто приклеенная тряпочка, это пылесос будет размазывать всю грязь по квартире. На это надо обращать внимание, если мы хотим полноценную функцию влажной уборки квартиры. Размазанная грязь по квартире будет и с вращающимися щетками. Так, и у нас есть только два варианта, да? То есть пылесосы, которые заявляются как моющие, в них либо вот такие вот вращающиеся щетки, либо просто тряпочка. Другого нет. То есть только два примера. Нет, еще есть щеточки, которые тут вращающиеся,
щеточки, а есть... По кругу, да, они вот так вот поворачиваются? Да. Мгм. А есть щеточки, которые здесь расположены и здесь расположены. И они ходят вот так друг против друга. Что из этого лучше? Как Они- функция будет оправдывать наши надежды на мытье полов в квартире? Я думаю, особой разницы не будет. Либо круглые щетки, либо друг на друга ходящие щетки. Тут только может быть отличие вот с таким, Мгм. с накладной тряпочкой. Но здесь все то же самое, да? Я имею в виду, когда мы будем его чистить, они тоже просто отклеиваются. Да, они снимаются. Снимите одну или сколько? Мгм. Эта щеточка приклеена на липучке двухстороннем. Все, Мгм. это помыли, это тоже помыли. Ой, а там тоже, я смотрю, наматываются волосы и всякая Да, шерсть. да, совершенно верно. Это всегда нужно техническое обслуживание проводить. А вот, кстати говоря, про волосы и шерсть. Если вдруг у человека, который хочет себе купить робот-пылесос и избавиться от мучительной уборки самостоятельной, вот если дома есть питомцы, прекрасные обладательницы длинных волос, которые валяются по всей квартире периодически, справляются ли роботы-пылесосы с этой задачей, насколько быстро забивается все это шерстью, волосами, как это нужно чистить? И... Да. Намного быстрее все это забивается. Естественно, наматывается все на щетку. Чаще просто нужно его обслуживать после этого. Вообще, в принципе, если дома есть животные, вот мы запускаем робот-пылесос, и шерсти, в принципе, предостаточно. Вообще, полный цикл уборки квартиры он сможет провести без очищения от этой шерсти? Или даже бывают варианты, когда нужно в процессе останавливать, очищать, и потом запускать его в дальнейшую работу? Но опять же, в зависимости все от площади помещений. Чем больше площадь помещений, то, может быть, в процессе несколько раз и придется останавливать. Ну и опять же, какие животные, сколько от них шерсти. Если есть волосы, если есть шерсть, то обслуживать нужно чаще. А может быть, если есть волосы, если есть шерсть, есть какие-то более мощные, улучшенные пылесосы, которые мы можем посоветовать людям с домашними животными? Именно роботов-пылесосов, я думаю, таких не существует. То есть все-таки, если животные есть, то про обычный пылесос нам забыть не удастся? Не удастся. Мгм. А вот, кстати, сейчас на просторах интернета часто встречаются видеоролики, в которых, опять же, возвращаясь к домашним питомцам, питомцы могут сходить в туалет не на пеленку, не в лоток, а где-то в квартире, и веселый робот-пылесос ездит потом по квартире, все это чудесно разносит, размазывает. Как часто такое встречается? Как можно ли от этого как-то обезопаситься? Может, есть какие-то функции четкого запрета въезда куда-то? Ну, хотя с животными, у животных-то такой функции запрета нет, поэтому как вот с этим бороться? Что дальше происходит? Забивается ли это? Приносили ли такую технику в ремонт? И что с этим делать? Такой технологии я, по крайней мере, может, она и есть, но мне такие еще на моей жизни не попадались, мне роботы. И я даже не знаю, как это все можно предотвратить, каким функционалом этого робота. Ну и по поводу того, что приносили ли такие, на моей практике такого не было. Это опять же, если такие приносят, это поверхностная все очистка может сделать сам владелец этого аппарата. Наша же больше задача состоит чистка изнутри, нежели снаружи. Туда, куда не может, у кого нет доступности обычному пользователю. А вот, кстати, если есть кошки, и там какой-то наполнитель из лотка, робот-пылесос справляется с таким? Ну, то есть там какие-то гранулы условно или что-то такое, вот какие-то частицы более крупные. Справится ли робот-пылесос? Или все-таки это, опять же, мы должны будем прибегнуть к помощи обычного пылесоса стандартного? Нет, он справится, конечно, опять же, в каких объемах это будет и каким размером гранулы. Ну, либо фракция, в общем, каким размером. Так-то он справится. И опять же, в зависимости от контейнера, емкости контейнера. Они тоже разные? Да, тоже разные есть. Маленькие есть, совсем маленькие, есть еще более-менее нормальные, хорошие. И при выборе надо обращать на это внимание, опять же, учитывая площадь, которую он будет убирать. Да. Давайте обсудим с вами, какие существуют виды док-станций, чем они отличаются, какой у них функционал разный или одинаковый, и что лучше выбрать тем или иным пользователям. Расскажите нам про док-станции, пожалуйста. Ну, док-станции есть обычные, которые заряжающиеся, просто заряжают. Есть, которые самоочищающие. Есть, которые еще с функцией заправки чистой воды и забора из самого пылесоса уже отработанной грязной воды. А прямо с функцией подключения к водопроводу есть такие? Нет, отдельно контейнеры, куда заливается чистая вода, и в нем же мешок для сбора пыли отдельный.
Есть без, который пылесос не моющий, просто мешок для сбора пыли. Ну, давайте поговорим про них поподробнее, обсудим каждую из них, какие-то тонкости, моменты, кому что лучше выбрать, какой функционал они несут в себе. Но опять же, если дома будет сухая уборка только, то, соответственно, выбирать станцию, если есть такое желание выбрать станцию самоочистки, то которая именно с пылевым мешком. Мгм. Принцип тот же самый, как в обычном пылесосе вертикальном, вернее, вакуумном. Наполнился мешок за несколько уборок, и все, достали мешок, выкинули, заправили новый. Мгм. Если мы говорим о роботе, который с функцией влажной уборки, с пылевым мешком аналогично, как и в прошлой станции, а с водой просто заправляем контейнер в чистую воду, и после нескольких уборок он, когда сам очищается, грязную воду собирает в отдельный контейнер. Просто выливаем грязную воду из этого контейнера, промыли, прополоскали, поставили обратно. Заправили в чистый контейнер чистой водой. Роман, а вот у нас здесь с вами стоит самоочищающаяся док-станция. Расскажите, пожалуйста, она действительно сама все может сделать за нас? Или это просто такая красивая коробка за 30-40 тысяч рублей? В принципе, она никакого определенного важного функционала в себе не несет. Чем она вот отличается? Потому что, ну, стоимость с ней, она сразу возрастает многократно. Да, но вот все равно, как ни крути, все равно обслуживать ее нужно. Очищать, менять и воду, и менять и пылевые мешки. Просто это нужно делать намного реже, чем нежели очищать сам робот. Робота нужно очищать после каждой уборки, а с док-станцией самоочистки... Ну, то есть она, как бы, грубо говоря, очищает наш пылесос сама, правильно? Она очищает только пылесос. А саму станцию самообслуживания нужно все равно обслуживать самостоятельно. Ну, это понятно, конечно, рано или поздно придется. Но просто я хочу понять, действительно ли она его очищает так, как это сделает человек сам, или все-таки это вот нам придется проверить, да, вытащить там какую-то шерсть, дочистить там где-то щеткой, и вот справляется ли она с этим заявленным функционалом? Я думаю, что справляется. Все равно периодически, рано или поздно, сам робот нужно все равно техническое обслуживание производить. Роман, сколько раз эта док-станция может почистить робот-пылесос после полного цикла уборки квартиры? Ну, тут сложно сказать. Во-первых, это будет зависеть от модели конкретного пылесоса. Ну и плюс, я думаю, в инструкции будет написано, через какой срок обслуживать. Но опять же, регулярно просто проверять наполнение мешка, наполнение контейнера с грязной водой. Ну, вот по отзывам клиентов, с которыми вы встречались, что люди говорят, у которых такая вот самоочищающаяся док-станция? Действительно она чистит его прекрасно и хорошо? Или вот он приехал чиститься, а вечером человек пришел с работы, посмотрел, а он все равно весь грязный, надо доставать щетку, чистить и что-то там дочищать самостоятельно? Или же она действительно со своим заявленным функционалом справляется, эта док-станция? Ну, по отзывам клиентов я сказать ничего не смогу, но как приносят, в каких состояниях приносят роботы, это, конечно, картина очень печальная бывает. Именно иногда. вот эти роботы с самоочищающейся док-станцией? Именно которые самоочищающиеся с влажной уборкой. Угу. Те, которые с сухой уборкой, проблем никаких нет. Но после влажной уборки, конечно, они А давайте бывают. сейчас еще тогда скажем, есть самоочищающиеся док-станции, которые только для сухой уборки пылесосы, Мгм. и есть точно такие же для влажной уборки. Мгм. И вот хуже, в худшем состоянии после использования, как правило, находятся те, которые для влажной уборки. Да, А с совершенно чем это верно. связано? Но опять же связано с того, что вода, грязь, которую она собирает, все полностью идеально не может робот очистить, вернее, станция самоочистки. Все равно, как бы он ни пытался бы очистить в идеальное состояние, никогда не будет. Ну, то есть, по вашему мнению, все-таки это вот дорогая коробочка дополнительная или круто выполняет свой функционал? По моему мнению, это просто дорогая коробочка. Роман, а что именно эта док-станция убирает сама, а что нужно дочистить, убрать руками? Ну, док-станция сама не убирает, она просто извлекает из робота-пылесоса то, что он насобирал по всей квартире. Все, то есть это вся Помещение. ее функция. Да. Как бы просто автоматически забрать Да. всасываемую пыль Да. и всякие частички. Попытается, конечно, чуть-чуть помыть накладки на щетках, но тем не менее все равно в идеальном состоянии она не отмоет.
Все понятно. А сколько вообще стоят эти мешки для док-станции самоочищающейся? И как часто их нужно менять? Как часто нужно обслуживать ее? Ну, они стоят недорого, там в районе 500-600 рублей там, за 4 штуки. Наполнился мешок, выбросили, вставили следующий. А по размеру вот эти вот док-станции, они тоже бывают разные? То есть ведь там какое-то тоже количество, наверное, литров вот этих мешков? Или они примерно одинаковые? Ну, для каждой модели свои мешки. Не, про мешки понятно. Я просто имею в виду, что я представила площадь квартир, например, разных. Кто-то в однокомнатную квартиру покупает такой пылесос с самоочищающейся док-станцией, а кто-то, например, в пятикомнатную. И вот я имею в виду, есть ли они больше размером и меньше размером? Нет, они идут все Стандартные. стандартные. Для конкретной модели стандартный мешок. Нужно ли нам обращать внимание на размер такой док-станции самоочищающейся в зависимости от того, какой метраж помещения, в котором мы хотим делать уборку? Ну, они приблизительно все одинаковые, плюс-минус. Разница небольшая, я думаю, так что сильно тут особо заострять внимание на этом не стоит. Понятно. Роман, можем ли мы посоветовать нашим зрителям какие-то модели робот-пылесосов, которые в соответствии цена-качество были бы замечательными, зарекомендовавшими себя? Да, ну, на мой взгляд, это, конечно же, Xiaomi. Xiaomi... Прямо весь модельный ряд? Нет, не весь модельный ряд. У них есть пару моделей, которые не особо они сделаны с инженерной точки зрения правильно. Но в большинстве своих моделей они более-менее самые надежные. Хоть они поломаются, ломается вся техника, приносят в ремонт, но на них запчасти комплектующие все имеются в продаже, и стоят они довольно-таки демократических денег. Какие это модели? Давайте расскажем. Не будем скрывать. Но по моделям конкретно я не скажу уже. Я просто скажу, что MOP 2 и MOP 2 Light именно вот эти модели не самые удачные из этой серии. Xiaomi. Угу. Ну и многие суббренды. А чем они неудачны? Что в них не так? Ну, у них продумано, инженерно продумано так, что эти механизмы и чаще всего выходят из строя. Угу. И в ремонте вы их тоже, да, достаточно часто встречали? Да, И прямо это стандартно одна и та же поломка, да, в них идет? Ну, грубо говоря. Да. И вот как раз-таки на них запчасти только там в Поднебесной. Оттуда их заказывают. А вообще вот про запчасти и обслуживание сейчас, в нынешних реалиях, опять же, может быть, есть какие-то ряд фирм, которые и на сервисное обслуживание ставятся, и на гарантию, и с запчастями проблем нет. А есть вот такие бренды, на которые сейчас просто днем с огнем не сыщешь, и если сломается, то все, уже пиши пропало, можно выбрасывать. Да, бывают такие, попадаются. Это такие в основном бренды, которые новички на рынках, на которых еще пока нету запчастей в продаже. И если даже и где-то появляются некоторые запчасти на них, они стоят уже не так дешево, как на остальные популярные. Это про какие бренды мы говорим? Но были вот, к примеру, Витек. Да, сейчас не найти практически запчасти. Да, и еще такой бренд, как Хобот. Это который моет замечательно полы. Который моет замечательно полы. То есть моет он замечательно, но если он сломается, то сейчас с этим могут возникнуть трудности. Ну, у Хобота есть тоже разный модельный ряд, но вот именно тот, который моющий, вот на него как раз такие проблемы с запчастями. Угу. А какие-то китайские запчасти могут подойти вот в этот самый замечательный Хобот, который прекрасно вымоет нам пол в квартире? Ну, на некоторые запчасти можно подобрать аналоги, а вот есть такие, которые конкретно только сделаны для этой модели, которых, к сожалению, нет нигде в продаже. Роман, расскажите нам, пожалуйста, про системы навигации роботов-пылесосов и чем они отличаются, чтобы мы понимали, что нам выбирать. Ну, распространенный это лидар. Лидары плюсы, которые он быстро ориентируется на местности с препятствиями. Минусы – это то, что под низкие предметы он уже, естественно, не заедет. А почему? Потому что он расположен над стройкой конструктивно, и из-за этого он будет препятствовать. То есть вот как раз это мы здесь видим, да? Совершенно верно. Следующий тип – это камеры. Плюсы камеры – то, что он распознает визуально препятствия в виде там тапочек, проводов,
Минусы это, конечно же, ваша приватность, ну и в темное время, если в помещении темно, он может ошибаться в ориентации. Ну и существуют гибриды, которые в совокупности распознают намного быстрее. Бывают гибриды либо камеры с лидарами, либо бывают камеры с другими, к примеру, ультразвуковые датчики, либо инфракрасные датчики, которые уже ниже будут проезжать под препятствия. Говоря о мощности всасывания пылесоса, на какие модели нам лучше обратить внимание? Ну, тут я скажу, не конкретно нужно обращать на модель, а именно на тип двигателя турбины. Раньше были типы коллекторные, и потом начали появляться массово бесщеточные. Бесщеточные, естественно, и срок службы у них дольше, и мощность всасывания тоже больше. Так что при покупке желательно выбирать тип мотора, чтобы был бесщеточный. Это как-то указано, да, на упаковке, это в общедоступной информации. Не обязательно где-то это искать. Но, возможно, на некоторых моделях и будет это указано как маркетинговый ход, а в основном лучше информацию глянуть в интернете, чтобы было яснее и точнее понятнее. У меня есть важный вопрос по поводу самоочищающейся док-станции. Вот чего люди за такие деньги от нее ждут больше всего? Вот лично мне хотелось бы, вот если у меня дома есть животные, у меня есть длинные волосы, то есть вы говорите, что эта док-станция, она затягивает в себя всего лишь пыль и мелкие частицы, которые находятся внутри вот этого пылесоса в свой пакет. А вот это вот шерсть и волосы, которые намотались там на эти щетки, вот это же хочется, чтобы она убрала? Или это все равно придется сделать мне, несмотря на то, что эта станция стоит 40 тысяч, и нужна ли она мне вообще, если она этого сделать за меня не может? Шерсть и волосы, если он собрал в контейнер, док-станция это все в полевой мешок соберет. Но мы точно знаем, что в контейнер она не соберет. Они все намотаются на щетки и будут все внизу. Все, конечно же, не намотаются, все равно часть в контейнер самого робота-пылесоса поступит. Ну, часть, конечно же, намотается на щетки. Все равно вручную нужно будет. Ну вот. Если есть животные и длинные волосы, то, в принципе, все равно после каждого цикла уборки мне придется самой очищать эти щетки, несмотря на то, что эта замечательная коробка стоит 40 тысяч. Могла бы это сделать за меня. Поговорим об основных проблемах, с которыми сталкиваются пользователи роботов-пылесосов. Например, какие-то темные поверхности, черные полы, ковры. Как с этим бороться, чтобы пылесос не воспринимал черную поверхность как какое-то ограничение доступа? Существует такой лайфхак, либо заклеить датчики падения, которые находятся расположены снизу самого робота. Но тогда он может откуда-то упасть, наверное. Да, если присутствуют какие-то ступеньки, тогда может свалиться, не будет распознавать. Либо из приложения собственноручно прорисовать эти зоны, где он воспринимает как препятствие. Во всех моделях доступна такая функция или нет? Вот Нет. Именно с прорисовкой карт вручную? Нет, не во всех. То есть на это нужно обратить внимание, на функционал при покупке? Да. Но если к нему есть приложение, в большинстве случаев эта функция присутствует. Угу. Так, следующая часто распространенная проблема, если в доме или в квартире есть достаточно высокие порожки. Что делать, чтобы он через них мог пройти? Ну, обращать внимание на проходимость самого робота. Это размер, диаметр колес. Так же, как и сравнимо с автомобилем. Угу. Либо есть дополнительные порожки, через которые он будет проезжать. Они как-то отдельно покупаются или они могут быть в комплектациях каких-то пылесосов? Ну, я точно вам не скажу насчет этого, но я думаю, что они отдельно могут приобретаться и устанавливаться. Следующая отвратительная проблема, о которой многие люди пишут в интернете, это неприятный запах от базы с грязной водой. Что с этим делать? Ну, тут только скорее бороться чистящими средствами. А может быть, есть какие-то специальные средства? Да, существуют специальные средства, но опять же, это больше маркетинговый ход. Можно народными средствами, можно средствами не обязательно для роботов-пылесосов. Ну, регулярно нужно следить за контейнерами, сливать грязную воду. Ну и если уже пошли такие запахи, то какими-нибудь народными средствами можно это все промыть, дезинфицировать
и убить запахи. Еще одна часто распространенная проблема у владельцев домашних животных и роботов-пылесосов, что домашние животные частенько оставляют какие-то сюрпризы около лотков, пеленок и так далее. И пылесос все это чудненько разносит по всей квартире. Как с этим бороться? Конкретно с этим не поборетесь вы, но можно ограничить зону, поставить запрет на место, где его находится лоток, в районе 1,5 метра, чтобы он там не ездил, не убирал. Других вариантов пока что нет. Представим ситуацию. Квартира, в которой творческий беспорядок. На полу провода, тапки, какая-то одежда, носки, что-то еще. Может ли какая-то модель робота-пылесоса справиться даже с таким? Если вот вся квартира, вот везде что-то валяется, что-то лежит, тут провода. Сможет ли какой-то робот-пылесос убрать такую квартиру? Нет, я думаю, такого пылесоса не существует. И нужно, прежде чем запускать уборку робота, нужно, конечно же, все вещи убрать с пола. Провода поднять? Провода поднять. И уже тогда приступать к уборке. Совершенно верно. Роман, давайте поговорим теперь о том, как все-таки выбрать робот-пылесос и сколько он должен стоить. Вот человек захотел купить робот-пылесос, заходит на любой маркетплейс, видит разброс цен от 10 тысяч до 100 тысяч рублей. Сколько должен стоить хороший робот-пылесос в соотношении цена-качество, например, на маркетплейсах даже на тех же? Ну, опять же, все зависит от покупательской способности человека, и задач, которые он должен выполнять, этот робот. Это понятно. Но вот представляете, например, я сегодня, опять же, перед нашим разговором нашла на известном маркетплейсе робот-пылесос за 3500 рублей. Вот как вы считаете, на такое вообще можно обратить внимание? Вот он вообще проработает хоть сколько-нибудь? Может ли он столько стоить? Ну, конечно, это есть сомнения за такую сумму. Естественно, он вряд ли долго проработает. Возможно, это какой-то одноразовый робот. Но опять же, смотрим по известным, уже проверенным брендам. Вот когда я нашла этот пылесос за 3500, я не помню его фирму, ниже был Роборок за 80, что ли, тысяч рублей. Что может стоить 80 тысяч рублей? Какой функционал должен быть у этого пылесоса? Но опять же, комбинированная система навигации, из-за этого всего идет удорожание. Ну, плюс самоочищающие док-станции этому добавляют цену. Угу. Я думаю, в районе от 15 тысяч уже можно уже поглядывать. Расскажите нам, как выбрать и купить робот-пылесос на маркетплейсе, чтобы он проработал достаточное количество времени, не развалился через полгода, и чтобы это не было выброшенными деньгами и просто дорогой игрушкой. На что в первую очередь нужно обратить свое внимание? На рейтинг и почитать отзывы от покупателей. Ну и, само собой же, таких знаменитых брендов, на них лучше внимание обращать, нежели на те, которые очень непопулярные модели. То есть все-таки бренд имеет значение? Проверенные бренды имеют значение. Давайте для наших зрителей еще раз. На ваш взгляд, какие бренды зарекомендовали себя уже на рынке и каким брендам мы можем доверять? Я уже говорил об этом и еще раз скажу, что, на мой взгляд, для меня самый такой лучший вариант это будет Xiaomi. Помимо Xiaomi, что мы еще можем порекомендовать? Ну, тот же Dream, Роборок. Ну, еще хорошо себе зарекомендовали Tefal. А как проверить, есть ли доступные расходники и сервис для конкретной модели пылесоса? Ну, перед покупкой самого пылесоса просто глянуть на маркетплейсах различных, есть ли в продаже эти расходники. Для какой-то конкретной модели, которую мы выбираем? Для конкретной модели. Угу. Но в основном на большинство пылесосов они имеются в продаже. Угу. А если выбирать между топовым брендом и каким-то бюджетным, но с кучей функций и наворотов, то что в итоге выиграет? Я даже не знаю, кто выиграет и что выиграет, но нужно все равно искать компромисс между топовыми брендами и навороченными, не сильно популярными. Все-таки подбирать под себя, смотреть, что конкретно, да, какие задачи стоят именно у человека, который выбирает для себя робот-пылесос. Да, и функционал, который в нем присутствует. В этом выпуске мы постарались разобрать все самые актуальные вопросы, которые могут возникать при выборе и покупке роботов-пылесосов. А если у вас сломался робот-пылесос, то обращайтесь в Ленремонт по номеру 344 44 44, и мы вам обязательно поможем. До встречи в следующих выпусках.